Добрый день, дорогие друзья, с вами Грицай Максим, и сегодня у нас 306-я лекция в курсе лекций по духовным, целительским и иным духовным практикам. Называется она так: «Хрипы в горле, температура, что делать?». Итак, на дворе зима, по крайней мере сейчас, и поэтому хрипы в горле, температура – это то, что нас начинает сопровождать почти всех. Что с этим делать? Обычно начинают тут же лечить от простуды, пичкают всякими там сиропами, витаминами и так далее. Я же предлагаю свою технику, которая, на мой взгляд, и по моему опыту, позволит не только снизить интенсивность заболевания, но и в некоторых случаях даже излечить. Бывали у меня и такие случаи. Итак, по моей практике хрипы в горле связаны с травмами горла и грудной клетки в прошлых инкарнациях. А температура связана с какими-то серьезными переживаниями людей, опять же, в прошлых инкарнациях. Соответственно, все это запечатывается в наше духовное тело и сопровождает нас в дальнейших жизнях, отравляя наше существование. Что делаем? Как обычно, по традиции, в глубокой медитации смотрим причины хрипа в горле или температуры того или иного человека. Для чего? Садимся, уединившись прежде, расслабляемся, начинаем дышать из нижней части живота, полузакрываем глаза, мысленно пропеваем звук «Ом» и представляем себе любой водоем. Река, озеро, море, все, что вам удобно. Солнечный, прекрасный, спокойный летний день. Когда картинка стабилизируется перед вашим внутренним взором, запросите у Вселенной, Бога, Святого Духа, космоса, как вам удобно, причины хрипов, или температура, либо того и другого, если эти вещи друг друга сопровождают. Расслабьтесь и секунд 5-7 ожидайте, и вы начнете видеть первые причины. Представьте себе, что у вас огромная теннисная ракетка в руках, и вы этой ракеткой растворяете эти причины в визуализируемой вами воде, либо, если растворяется плохо, то дробите их словно топором вашей ракеткой и растворяете уже снова. Растворять нужно до конца, потому что в противном случае причина продолжит быть активной, и вам ее покажут снова. Запрашиваем до тех пор, пока нам не представили, до тех пор, пока нам не перестают показывать причины хрипов и температуры. После этого открываем глаза. На всякий случай я рекомендую еще в таких случаях в параллель зарядить энергетическую очистку белым чистящим шариком, для чего визуализируем этот шарик сантиметров 20 величиной, сажаем туда в позе лотоса человека, либо представляем в себе его легкие, так как поражены именно они, и вставляем в этот белый шарик и раскручиваем его по горизонтали в виде бублика, вставив некий фильтр, на котором должна оставаться негативная энергия. Ее, соответственно, тоже вам придется визуализировать. Чистим до тех пор с ускорением, пока человек, сидящий в этом шарике, или, соответственно, легкие, не растворятся в белом сиянии. После этого чистку на данный момент можно считать законченной, но это не значит, что вам ее не следует повторить через некоторое время. Кстати, в этот момент вы или ваш пациент почувствует себя существенно лучше, вы перестанете кашлять, и, в общем, так станете пободрее. И последнее, что тоже так я рекомендую запустить в параллель, это закачка янской энергии, для чего, опять же, визуализируем ярко-желтый, словно небольшое солнце, 20-сантиметровый солнечный шарик янской энергии, сажаем туда, опять же, себя или пациента в позе лотоса и раскручиваем по вертикали, по спине вверх, по лицевой части вниз, либо, опять же, по горизонтали в виде бублика с ускорением до тех пор, пока фигурка не растворится в желтом сиянии. Как только она растворилась, считаем, что на данный момент человек насытился энергией, и вы действительно почувствуете себя бодрее, радостнее, счастливее, физически сильнее. То же самое будет с вашим пациентом. Но если хрипы и температура возвращаются, то вам желательно все эти 4 действия повторять до тех пор, пока они не исчезнут. В принципе, по моему опыту, где-то 2-3 дня поработать, в общем, придется. После этого болезнь отступит. Собственно, она начнет отступать уже в первый же день.
на этом позвольте данную лекцию закончить. Пару слов о книге, которую я написал. Книга называется «Теория и практика дистанционного исцеления и иные духовные практики». Скачать ее можно с сайтов Ридера, Литрес, Озон, Амазон, со многих других. Дробно она на моем сайте медитация.ру. Ссылку вы видите. Читайте, исследуйте, закачивайте в себя и в других людей позитивную энергию, положительную. И излечивайте их теми техниками, которые описаны на сайте и в книге. Ну а также будьте здоровы, ставьте лайки и подписывайтесь. Всего доброго, до следующей лекции.